Привет, меня зовут Артур. Сегодня я тебе покажу руническую формулу, которая лечит кашель. Чтобы активировать эту руническую формулу, тебе потребуется всего лишь фотография того человека, у кого кашель. Неважно, электронную или распечатанную фотографию берешь, перерисовываешь эту формулу и придет и оговариваешь. То есть вниманием держишь эту формулу и говоришь. Эта руническая формула на протяжении 2 недель лечит кашель у этого человека настолько быстро, насколько сможет, без вреда для энергетики, здоровья и психики. И все. После истечения срока 2 недели тебе потребуется разорвать эту фотографию, чтобы деактивировать его. И все, работа сделана. Спасибо, что посмотрел этот ролик. Если я тебе был полезен, пожалуйста, поставь лайк и подпишись, и я тебе буду очень обязан.